Ассаламу алейкум, братан, проходи. Че, как жизнь? Да, пойдет. Сам как, брат? Ничего, нормально. Капец ты быстро строишь. Вроде же недавно начинал. Да, а что тянуть-то? Я же мамке строю, братан. Красавчик. Что, сам строишь, что ли? Нет, строитель есть. Просто у них сегодня выходной, я вот стяжку сам хотел дать. Ну, правильно же говорят, да? Каждый мужик должен дом построить, дерево посадить, наркоту толкнуть. Слушай, Канский, слышал, там одних ребят повязали. Наши? Ну, слава богу, нет. Нам повезло, меня предупредили. Просто пацанов жалко. Знакомые. Крыса какая-то их слила. Знаешь, что самое интересное? Эта крыса на меня работает. Да ну нафиг, братан, а кто это? Сам не знаю. Ты как думаешь? Я думаю, это Арсик. Он в последнее время какой-то мутный стал. Слушай, я даже о нем как-то не подумал. А хочешь узнать, кто реально крыса? Да, братан, кто это? Ты. В смысле, братан? Запомни, с крысами только так. Кончайте его.